Всем привет! Кокраш, Бабай на связи. Drink Vlog, третья часть. Какой повод нас собрал сегодня, Кокраш, с тобой? 25 лет нашей группе. Офигеть. И что мы пьем сегодня? Смотрите, Chivas Regal, 12 лет. Да, до 17 января 2000 года образовалась команда «Муравейник». Все В было? 25 году мы отмечаем ее 25-летие. Офигеть. Программа наша про другое. Она про такое понятие в хип-хопе, как сайфер. Если кто не знает, что такое сайфер, мы сразу поясним. Это трек, где читает большая компания рэперов из разных тусовок. Выпьем за 25 лет муравейника. Чисто разом накатить. Мы-то знаем, как правильно пить виски. Нужно пить маленькими глоточками, чтобы пьянел мозг, а не просто заливать как в бочку. И самое главное, не употреблять алкоголь несовершеннолетним лицам. Наверное, начнем с наших западных коллег, которые начали делать это, конечно же, первее нас. Собирать сайферы, мощные сайферы. Но я решил, честно говоря, не вдаваться в какую-то историю, не вспоминать какие-то первые сайферы там, из 90-х. Я просто решил включить свой самый любимый сайфер. Kanye West, Nes, KRS-One и Rakim. Classic. Классик. Шикарный видеоклип, в котором диджей Премьер вначале набивает этот бит на MPC-шке. То есть просто абсолютная классика. Так и хочется брейк танцевать. Да. Кокраш исполняет сразу. Кажется, что как будто бы диджей Премьер все придумал сделать этот сайфер, но на самом деле нет. Этот сайфер был заказан компанией Nike и приурочен он к юбилею, что ли, то ли просто в честь классической модели Nike Air Force One, абсолютной классики белых кроссовок. Оказывается, это заказ, да? Да, это заказ, причем в самом клипе даже кроссовки не засвечиваются, или может засвечиваются, не знаю. То есть такой ненавязчивый, но почему-то прямо вот такой вот нативной рекламой они решили свою модель прорекламировать, потому что и теперь у меня, когда я вижу там белый Air Force One, у меня сразу в голове начинает играть эта песня. Классик! На моей, по крайней мере, памяти самый мощный рекорд сайферов был, по-моему, в прошлом или прошлом году диджей Kay Slay собрал на одном сайфере 110 MC. Та-дам! Drink Vlog. Короче, дело в том, что тот сайфер, который я хочу продемонстрировать сейчас нашим зрителям, Ага. я не нашел его на стриминговых площадках. И Да. поэтому я взял плеер. Ну, не свой, твой. Ты мне его одолжил. Офигеть, это мой плеер, народ, прикиньте. И все эти 20 лет лежал он у меня в шкафу. Мы берем плеер, окей? Потом берем JBL, ну и, конечно же, кассету. Так, как понять, какая сторона? Ладно, разберемся. Кассета с классикой рэпа. Фирменный звучок. Офигеть, я думал, тоже кассета заживала. И вот, здесь Вай, мама. все можно нажимать на плей, бро. Все, ты отмотал на А нужное нет, место? подожди, Или посмотрим. будем А я не мотать? знаю, я эту кассету 20 лет не слушал. Нам нужен какой-то карандаш или А что-то. почему он мотает же? А, он мотает? Конечно. Ну смотри, у него же есть функция а батарейка перемотки. же как бы садится. Первый сайфер, который я услышал в своей жизни, назывался «Империя посвящения». Посвящение Алексею Перминову из группы «Рабы Лампы» Грюндику. Вот его не стало в 2000 году, и ребята собрались, группа «Южные головорезы» и DOB Community, и записали песню. Друг мой, братишка Леха, здорово. Слова не вяжутся в куплет, мыслей, чувств так много. Звонил в тот день Джип, Сказал, тебя нет. Строки эти посвящаю лучшему другу на На свете, свете. кого я никогда не потеряю. Все, выключай, Пока не с могу. миром, брат, мы тебя помним. Как раз в то время интеллигентный хулиган, участник легального бизнеса, был на пике своей карьеры. Да. Вот как сейчас, прикинь, допустим, Не, ну это не пик еще был. Да. Не пик. Это был, ну, то есть Легай только стрельнул в высший эшелон, затусил с Bad B. ага. Пик-то у него был, когда он уже сольным творчеством занялся. ну да, Будущие да, да. мамы, вот это все. Ну да. Да. А тут он просто как бы вышел из андера. Это то же самое, что, допустим, меня не стало, и вы все собрались писать мегасайфер. Бабайка, МJ, Дзадзе, Да. все наши пацаны.
и подтягивается L1. Да. Звезда Black Star такой, ну был же Кокраш, ну же выступали мы вместе на хип-хоп лайфе, на протесте. Не стало пацана, оформили куплет. И примерно такое же было, да? И записывать жесткий куплет, что вы с ним были вообще братишками, оказывается. Бабайка, ты же знаешь, что я начал пить кофе? Да. Уже 2 месяца пью. Да ладно. Да, я купил себе кофемашину, сам кофеек в зернах. Это же классный кофе, он строго каждый год входит в топ-3 лучших кофеев. Несколько ложек кофе загружаем. И Бабайка, кстати, ты очень полезную вещь мне сказал. Помнишь, я же когда к тебе пришел на день рождения муравейника, Да. я сказал, есть крышка, типа накрыть этот тайлер. А ты говоришь, зачем крышка? Нужно перемешивать, типа иначе кофе плохо растворится. Да. И я начал перемешивать, уже 5 раз выпил таким образом кофе, и у меня до этого как будто дискомфорт какой-то в животе был. Прикинь? А тут ты наконец. Да, и сейчас кофе вообще классно так вот переваривается. Так. Да. И все можно пить, да? Кокош битмейкер. Все. Drink Vlog. 3-я часть. Кто это? Кто это? Тебе, Бабайка, Так, что-нибудь говорит? Актриса какая-то. Ну, ты наверняка видел ее в клипе. В клипе. Ключевое слово в клипе. В клипе группы The Roots. Обязательно, обязательно. Birthday Girl Birthday. 2008 года. Вот. Birthday. Актрисы снимаются в рэперских клипах. Это же Вот очень здорово. Вот так и должно быть. Казалось бы. Кто, если не они, да? Да. Кто, если не они? Потом эта же актриса снялась в клипе Эминема Spacebound Да. уже в 2011 году. Главный МС Black Thought вообще там суперпоэт современности, которого там Jay-Z на руках носит. И в клипе у них снимается Даша Грей. Там чё к чему? Но новаторство, инновационные решения. Drink Vlog 3. За якутский рэп, к которому мы переходим прямо сейчас. И какой у нас был самый крутой сайфер в якутском рэпе? Кто? Что? Хип-хоп Где? хитс, организованный Хип-хоп Джида. Kids, да. Это Так, кофе слушай, я думаю, что у меня не грузится? У меня... произрастало на африканском континенте. Вдоль реки Амазонка росли кофейные деревья. Если посмотреть на их зерна, то можно увидеть... Индия еще. Индия? Еще Окей, и Индия. если посмотреть на их зерна, можно увидеть, как они пропитываются, наливаются энергией доброго солнышка. Да. Доброе солнышко. Джейдин послушаем, блядь. Давай. Как правило, допустим, тот человек, который собирает сайфер из большого количества народу, то он, соответственно, полностью и ответственен за то, каких МС он позвал и что он будет с ними делать. То есть очень мало таких, наверное, прецедентов, когда собирают там толпу МС на сайфере и прямо все делают, как они хотят. Как правило, все отдали свои там коротенькие куплеты и говорят: все, берите мой голос, делайте, что хотите, у вас сайфер, там свои правила, и вы вольны творить, что хотите. Следующий сайфер, который я хочу представить вам, называется Рэп Music ради дела, а не ради денег. Рэп Music ради дела, а не ради денег. Они читали его в рамках фестиваля Рэп Music. Да. Там вышел Мастер-шеф, вышел Джи Уилкс, даже Папа Децела вышел, зачитал. Вообще. White Hot Ties был. Папа Децела прям на сцену выходил. Да, его звали Да. Папа Папа Ди. Ди, И да, он я там что-то помню. застелил. И неплохо, кстати, застелил. Убитый я рэпом. Слушай, он не скоро будет. Ладно, Потом будет Серж, диджей 108, Фози, Папа Ди, Айсер, Джей. хорошо, Джей Вилс давай вообще в конце, кажется. послушаем Блэка. Райли Рид тебе о чем-нибудь говорит? Ну, что-то слышал Ее тоже, имя. да? Посмотри, вот фотография. Все, понял. Который с бэби-фейсом таким, да? Ага. И с кем она была в отношениях? Отношения? Она была С рэпером? с рэпером, Слушай, ну кто там был рэпер? который читал Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. С этим, что ли? Как он С Lil называется? Pump'ом. С Lil Pump'ом в отношениях? Да. Так она старше его. В 2019 Лет, году. Блин, дофига лет же старше его.
Конечно. Он же молодой тип вообще. Да. И она еще написала у себя где-то в Твиттере, типа, теперь я могу встречаться с ним, будучи, когда он уже совершеннолетний. Что за жесть? Лютая тетка, да? Эта тетка встречалась Тетка. еще с одним. Еще с одним? Еще с одним рэпером. Лил Ксен. А, ну такого тоже знаю. Белый тип, да? Да. Ксен или как его зовут? Ксан. Лил Ксан. Ксан. Так он тоже вообще, он еще моложе Лил Да, Пампа. и на нее тоже там обрушился шквал А в негодования. клипах она снималась? в Нет, итоге? она просто, короче, Встречалась. тусила с ними, да, с рэперами. Всё понятно. Drink Vlog 3. Ну что? Ногой ударился. Сколько жестко вписался. А можно я, пожалуйста, попробую тоже? Мне очень интересно. Это что такое? Кик, да? А это снеа. Один кик, один снейр на все телеги. Ладно, все. Ну, барабанщиком тебе только не стать, допустим. Но как битмейкер ты молодец. Давай. Благодарю. За биты. Когда мы ее услышали, мы не знали, что это песня Cypher, что это песня Long Mix. И, честно говоря, слово Cypher я узнал тоже очень позже гораздо, нежели вот 2000 год, когда... 2 месяца назад. 2 месяца назад, да. Я гораздо раньше узнал про слово Long Mix. И узнал я про него благодаря той песне, которую мы послушаем сейчас. Это... Покупайте альбом с одноименным названием в магазинах своего города. Я что-то во что поверил, все эти годы, концерты рэпа, глупость, помни. Альбомы! Бред! Рэп, парень! Я и есть рэп! Я слушал Серегин куплет. Я не прошел что-то рэп-мюзик, что-то слышишь А, ну что-то- это же не... Это отдельный же был трек «Я рэп», А, по-моему, с Серегой. мне Серега вот- же здесь не в лонгмисе не читал, да. все, понял. Ну. Вот, а я как человек, который очень много времени проводил на форуме hip-hop.ru, а это как раз была вторая половина 2000-х, и как раз был подъем вот этих всех батлов, и все вот эти персонажи, и всех, по сути, Steam взял с форума hip-hop.ru всю эту шоблу, ну, за исключением тех, кто подтянулся с King Gringo лейбла. Мгм. И поэтому я всех как раз то слушал, и когда их всех собрали на одном треке, и Long Mix, я такой послушал, думаю, вау, оказывается, то, что мы писали там муравейником, огромные треки, это, оказывается, называется Long Mix. Drink Vlog 3. Я хочу сейчас вам показать монгольский мегасайфер, где читают не просто сами монголы, читают буряты, читают калмыки, на припеве тувинская актриса, певица. И даже есть монголы из Китая, Алвор Монголия, Инер Монголия, внутренняя Монголия. Ну, это получается уже какой-то тюркский. Весь монгольский мир представлен на этом треке. Тюркский, получается. Почему Монголы же монгольский? тюрки? Нет, монголы не тюрки, монголы, не тюрки. они монголы. Алихан жесткий. Я мечтаю привезти его сюда, в Якутск, чтобы они тут концерт сделали. Да. Или, если не получится, то чтобы мы вместе с тобой поехали туда, в Монголию, в Бурятию. Не во всех рэперах чувствуется стилек. Клип настолько крутой. Там показана жизнь, быт монгольского народа. Национальные инструменты, национальная одежда, кони. Ну, ты видел клип Крида Pussy Boy? Да. И кто там снимался? Там снимались звездочки. точно Luxury, знаю. Luxury Girl Да. и моя любимая Лия Силвер. И еще, по-моему, кто-то. Еще кто-то? По-моему, А, нет, кто-то там, еще. там какая-то другая, там она просто актриса какая-то была. Да? Да, а эти прямо актрисы. Ну да, да. Ну это вот Егор Крид красава, да. Да, Сказала. прикинь, поднял на новый уровень, Понял. новую школу российского рэпа. Мегасайферы, которые выпустил его величество Дживилс, внезапно, о которых мы узнали чисто случайно, залетели и уже срослись с этой историей, залетели в 2 штуки, залетим и в 3, я надеюсь, по крайней мере точно отправим заявки, а уже брать не брать нас пусть решает G. До сих пор не верится, что мы записались с Джи Уилксом. Давай тогда я на барабанах немножко сыграю. Нифига, вот так, знаешь, прикольно же. Раз, два,
3, 4. Барабаны. Самое интересное, что я не могу понять, почему. Почему тупит. Не, это по кайфу. Мега сайфер на iPhone. Я вообще не ожидал, что будет так круто. Что прямо, ну, во-первых, что, конечно, мы попадем туда, что мы прям будем сразу первыми после G-Wilkes. То есть прям вот G заканчивает читать, и я начинаю читать. Я вот, нифига себе. Мог бы ли я подумать об этом, когда там 20 лет назад слушал G-Wilkes, «Моя улица», «Хочу быть русским Эминемом», «No Respect». И тут бах, и мы так застилаем. Это было жестко. Но и сам трек крутой, он разнообразный. И вот я его как-то сразу выкупил вообще. Я послушал с первого раза до конца и сразу выкупил. Думаю, ничего себе, это жестко. И концовка, вот где там вступает последний MC, который, видимо, какой-то хоровой певец с этим самым, с пентатоникой своей. Припев, да, разделил на Как он голоса, разделил на голоса, терции, это там жестко. всё. То есть это прямо, ну, такая песня, которую реально вот ты слышишь от начала до конца, и она как целая история. Прикинь, записались с Джи Уилксом из Big Black Boots, человеком, который записал «Лучший МС», который записал «Моя улица», который записал трек «Осама» совместно с Бен Ладеном. Это же высокоинтеллектуальная Слушай, песня, я вообще не открывающая чакры. «Осама! Мучача мама! Моя мадама от тебя без ума!» знаю. Совместно с Бен Ладеном? Почему? Совместно с Дабац. Ты сказал с Бен Ладеном. Я еще думаю, что, блядь? Что? Нет, я извиняюсь. Он записал трек совместно с Дабац. И там Все, теперь читал встал на свое место. про Бен Ладена. От Джи Уилкса, от его творчества исходит некая благость. Он же сам по себе верующий человек. У него на каждом альбоме есть песня, посвященная Создателю. Да. Вот лично я отношусь к таким людям, верующим, христианам, к мусульманам, иудеям. Вот люди, которые верят в Бога, у меня к ним некое доверие есть. Особое доверие. Мы с тобой попали еще и во второй мегасайфер. Мега Сайфер 2. Но тут сразу уже слышно рэперский рэп. С самого начала. Скретчи. Рэперский рэп. Да что такое? Накада. Сразу жесткий кач, жесткая рифмовка. Как будто Трэвис Скотт стелит. Прямо сильно, сильно. По духу мне напомнило прямо его парт из лучших МС. Мне кажется, Джи просто готовился, он же выкладывал в телеграм-канале, что он снимался в проекте у ребят, где зачитывал лучшие МС. Мне кажется, он оттачивал этот куплет и вот вернулся в те времена, вот именно вот этого флоу, этой подачи, и написал куплет как раз в том же, в темпе, в той же примерно стилистике, и прямо вот это вот филигранно, короче. Даже если переслушивать его последние альбомы, там OG, Жизнь, Угу. там же не было такого лютого fast flow у него. Да. И, по-моему, долгие годы не было такого дабл. Ну, на последнем Flow. альбоме я тоже вот операция G, я не помню, что был. А тут был он жесткий прямо фаст. застелил в лучших традициях, прикинь. Да. Практически нет каких-то напевов, распевов, каких-то проходных куплетов. То есть тут прям подача, жестко все стелят, все МС на уровне уже примерно одном. Нету каких-то просадок, просто плотничок. Но тоже не без нюансов, конечно. То есть, видимо, при сведении трека, чтобы все это сложить в одну единую картину, без просадок, без ничего, то кого-то сдвинули на пару долей. Ты как бы вроде слушаешь все ок, но чисто я вот для себя понял, что я вот в одном не попадаю в бит. Сам минус, он идет как бы такой однообразный, то есть там нет такого, что на 4 строчки идет какое-то развитие минуса, то есть он меняется, по-моему, каждые 2 строки. Он на одной ноте, по идее, играет. Да, на одной ноте он играет, и поэтому, в принципе, видимо, чтобы все скомпоновать в мясо, Жека сдвигал всех, да, и меня он тоже сдвинул. И как бы я сначала, когда послушал, конечно, я маленько так что-то впал в ступор, думаю, почему я так звучу, вроде я попадаю в бит,
но при этом я не звучу так, как я задумал, как я записывал. Но потом я понял, что как бы Мегасайфер, я отдал свой куплет на растерзание, соответственно, Джи Вилсу и его команде, и понимал, что они вольны делать с ним, что хотят. Они распорядились, так сделали, и там после нескольких прослушиваний, в принципе, я понял, что ну звучит так, значит, так должно это звучать. Да, значит, такое видение. Значит, такое видение, в принципе, да, я же захожу на чужой праздник, это сайфер, как бы, который собирает другой человек, поэтому я уже участвовал в много других сайферах до этого, в принципе, понял, что это нормальная тема, и с этим вполне можно жить. Главное, что я присутствую на этой движухе, и что я здесь звучу, и что все это выходит при моем участии. Джи Уилкс в своем телеграм-канале объявил Да. о третьем мегасайфере. Я просто жду уже, что какая тема будет. И у меня такой азарт появился, как, знаешь, в 2003 году мы выступали на Hip Hop Life. Да. Мы тогда еще неизвестные ребята, да? И мы приходим, и там такие же люди, как мы, кто-то сильнее, кто-то слабее нас, и нам интересно конкурировать. И даже если меня вырежут, как бы, да, я, конечно, буду стараться, я вообще не буду париться по этому поводу. Я подам заявку на следующий сайфер. Постоянный левел-ап. Да, Вся да, суть да. рэпа, левел-ап. И за это Джиусу, конечно, респект, что в этом левел-апе мы И участвуем. знаешь, я чувствую некое развитие. Потому что вот мы же в Якутске все читаем более-менее плюс-минус на одном уровне. И интересно, как ты будешь звучать с ребятами из других регионов. Да. Это же круто, прикинь. На этом срезе Да. срезе всех МС, всей Ты Руси, оцениваешь как себя, говорится. ты оцениваешь себя, вот понимаешь, что вот действительно ты с ними звучишь, прикинь, с одними ребятами ты звучишь на одном уровне, с другими, ну, возможно, они лучше тебя читают и так далее. Интересно оценивать. Потому что За то, мы здесь чтоб- варимся в одной каше, а вот такие проекты, они дают развитие. За то, чтобы попасть на третий мегасайфер. Ну, за то, чтобы сдать куплеты на это. За то, чтобы он был. Да, за то, чтобы он был. Лана Роудес. Вот, как ты не знаешь, Лана Родес. Она снялась в клипе Kid Laroi, Ну, Кид Ларой я знаю, да. который с Джастин Бибером пел. Да, И у него да. такой маленький, как будто расщеп есть в голосе. Вот это очень крутая тетка. Да. Суперзвезда. И прикинь, он заманил ее в клип. Почему вот рэперы так мало вот таких девушек хороших приглашают? Ну, мне кажется, Свои у клипы. них, у многих рэперов какой-нибудь комплекс. Мне кажется, если бы я был звездой, я бы только таких девушек и снимал бы в своих клипах. Да. Да. Ну, окей, осталось стать звездой, да? говоря? Да, осталось всего лишь чуть-чуть. Осталась мелочь. Да, интересно, слушай, честно говоря, я думал, что ты к сегодняшнему выпуску про сайферы, где там читают 110 МС, бывает, приготовишь какие-нибудь гэнгбэнг видосы, которые мы просто посмотрим, и потом будем не чокаясь пить за здоровье тех, кто там, кто там снимался с ними всеми, да. Но ты более изящно вышел из этой ситуации. Ну, видишь, я про рэп. Мы же у За вас это тебе все-таки... респект, Кок. Вот здесь будет плашечка. Будет написано- Телеграм-канал. Да, адрес телеграм-канала Джи Уилкса. Я хотел сказать, обратиться ко всему русскоязычному рэп-сообществу, чтобы вы вступали в группу Джи Уилкса. Особенно мощные МС, которые круто читают. Нам, Бабаю с Кокрашем, будет очень интересно потягаться с такими ребятами. Базар. И лично я верю почему-то в этот проект. Потому что, знаешь, помнишь, был спустя сколько-то, непонятно, спустя 10 лет организовали официальный рэп-баттл на rap.ru. И туда пришли звезды реально. Егор Крид. Хип-хоп.ру. Да, hiphop.ru. Туда реально звезды же пришли. Мощные. И мне кажется, что у Мега Сайфера есть такой потенциал. И так люди будут подсоединяться, подключаться, короче. Это будет вообще мега проект. Вот зарождался же Versus очень так просто. Да. В Питере где-то, в гараже. И во что это все вылилось. Потому что, смотри, даже T-Bass из Iki Players потянулся на первый Да. мегасайфер. То есть мы фитанули не просто с Джи Уилксом из Big Black Boots, а с другими легендами, с родоначальниками Екатеринбургской рэп-школы, вообще уральской рэп-школы, Да. на которой Фитя АК рос, ТГК и другие ребята. Прикинь. Я так скажу, рэп-движуха – это непредсказуемая движуха. И что здесь будет, очень сложно предсказать. Так, ну представь, конец 2025 года, декабрь. Джи Уилкс раз в месяц стабильно выпускал по мегасайферу. Как ты думаешь, какое будет развитие? И чем закончится вообще проект мегасайфер? Не знаю, мне кажется, будет третий мегасайфер, и это все закончится. Так закончится. Не будет, наверное, четвертого, пятого.
Мне кажется, 3 это такая хорошая цифра. Сделать 3-й мегасайфер классный. А дальше, мне кажется, Дживилсу надоест, и он как-то это все переделает в какой-то более другой проект интересный. А знаешь, я смотрел его интервью, Inside Show, читал старые статьи. Ну, мне же интересно, с кем мы работаем вообще, да? Я читаю его комментарии, как он общается, как он отвечает людям. Мне кажется, он будет выпускать мегасайферы до тех пор, пока там не появится куплет, который будет звучать круче него. Вот как только кто-то зачитает круче него, он поймет, все, миссия выполнена, Да. и закроет проект. Но в любом случае, интересная движуха, за ней интересно наблюдать, и особенно интересно в ней участвовать. А мне интересно вдвойне-втройне, потому что я же сам битмейкер, и мне интересно читать по такие вот крутые минуса, они гораздо выше уровня, чем мои минуса. Там человек какой-то профессионал сидит, у него звук крутой, звукорежиссер, у него как будто и очень дорогое оборудование, я не знаю, может у него просто мозги хорошо работают, он умеет эквалайзером пользоваться хорошо, но мне нравится его звучание, я как будто хочу даже трек какой-то приготовить и ему на сводку отдать. Ну, конечно, деньги заплатить. Мне очень нравится качество. Всем спасибо, всем пока. Сейчас мы сделаем финальный джингл в 2 палки. Только Давай, же будет стучать одной, телефон. а я другой. Роза, лаять. Drink Vlog 3. Ваше здоровье. Эй, сдерла чисто. И упасть чисто. Убраться. Жестко. Все, на этом мы, наверное, закончим. Да. Я вот это пить не буду. Тебе как бы я тоже это не оставлю. Я это унесу, и потом мы выпьем в другой день. Будем отмечать, короче, когда если мы попадем на 3-й мегасайфер или на 4-й, то тогда продолжим. Отметим. Ну все, Он был бы красивый и сказал, да, я пить не буду, выкинь. Оставляю тебя, братан. Не, даже я это пить не буду и тебе не советую. Розочка хорошенькая. Все. Расход.